Украина постепенно выходит уже на какое-то международное э, со своими, со своими какими-то отдельными личностями, персоналиями. Есть очень много э, интересных и самобытных действительно каких-то вещей, которые очень хорошо в то же время комментируют и мировой контекст современного искусства. Ну, актуальное искусство есть разное. Это да, может быть общая экзистенциальная работа, но очень интересная, созданная художником. Тут нет рамок, в принципе. На протяжении пяти лет это может быть создаваемый проект, который ну, не спешит в этой гонке скорости, например, его срочно сделать быстро, до дедлайна. Но также конечно и актуально сделать какой-то комментарий социально критический в определенный момент, чтобы как-то ну, изменить взгляд человека на то или иное, или застыть его взгляд на то или иное событие. И это и то и другое может быть актуальным. Художник должен помогать активисту, который не, например, не имеет возможности визуализировать свое заявление, свой протест. В этом случае помогает художник как как человек, который делает ну, визуальное наполнение какого-нибудь митинга, например. В этом, например, тоже важная роль художника. Ну и в том же, чтобы ты, засыпая перед сном, мог смотреть на красивую картину. Наша стратегия, например, как-то держаться сообществом, чтобы, ну, как сообщество молодых художников, которые и, и пробуют защитить свои права как художники, и также э, делать вещи, которые интересные. Мы занимаемся больше социально критическим искусством, делаем некоторые вещи, которые нельзя сделать одному человеку. Это акции, перформансы. Также каждый из нас отдельно работает в своих сферах. Я в основном занимаюсь живописью, потому что очень люблю этим заниматься. Есть еще вещи, которые хотелось бы э, исследовать, поэкспериментировать с ними в этом медиа. Меня вдохновляет э, э, много чего. Это очень хорошо, когда вдохновляют хорошие вещи.